простое пожелание к Новому году, не? Подождите, пожалуйста, один простой вопрос. Пять первых слов, которые вы скажете утром 1 января. Слава богу, я проснулась. Зачем было столько пить? Удивительная страничка биографии Марины. Надо идти продолжать. Еще удивительный. Я уже, по-моему, больше 5 слов сказала. Видел? Видел? Снял? Снял? Видел? Как меня за ручку взяли. С Новым годом! Счастья всем и здоровья! Спасибо огромное! Хорошего дня вам и вечера, и с наступающим праздником! Здрасте! 5 первых слов, которые вы скажете утром 1 января. Как же я хочу пить! Зима, праздник, семья, мандарины. Вы не вместе будете отмечать, да, судя по всему? Хорошего вечера вам, до свидания. Спасибо. Ура, выходные, все сначала, на работу не надо. Ура, молодец. Хочу всем пожелать побольше улыбаться, потому что много хмурых лиц на улице почему-то в последнее время. Ну и держаться, все будет хорошо. Крепко держатся вязаные перчатки. Хорошо, 5 первых фраз, которые вы скажете утром 1 января. Ой. Раз. Доброе утро, лапушка. С праздником. Это сколько? Это пока 3. 3. Куда пойдем вечером? 4, мало ей было. Где мой подарок? Вот. Молодец. А что хочешь? Машину. Не, ну я извиняюсь, очень нормальный вопрос, где мой подарок? Сережки. Слушайте, хорошего вечера. С 1 января спасибо, что живой. Спасибо, хорошего вечера. Пожалуйста, спасибо. О, молодец, креативчик.